Конец начинается здесь. Соленая вода заполняет мои легкие. Ледяная температура пронизывает мою кожу. Каждый сантиметр моего тела парализован. Покуда все следы света исчезают по мере того, как я погружаюсь все глубже и глубже. Одно за другим все мои чувства начинают слабеть. Слух, осязание, зрение, оставляя мне только смесь сильного страха и беспомощности, которые укоренились в моем животе. И затем неожиданно я слышу песню. О, у тебя разбито сердце, твоя душа изнемогает. Ты обратилась к переплывающимся волнам, чтобы они поглотили твои одинокие слезы. Пусть волны окутают тебя, ты уснешь под их мягкую колыбельную. И отпусти всю свою печаль и боль, которой ты несла все эти годы. Но если бы тебе дали шанс, ты бы забыла прошлое. Мы с тобой можем начать все сначала. Мы можем полюбить снова, моя дорогая. Если бы только у жизни была функция перемотки. Думаю, каждый хоть раз в жизни мечтал об этом. Я бы вернулась к более простому времени. Лира. Плач сирены. Конец начинается здесь. Пролог. Ребятки, всем спасибо за просмотр этого видео. Я очень рада, что вы его посмотрели. Поставьте, пожалуйста, лайк, подпишитесь на мой канал. И надеюсь, вам оно понравится. Я старалась, когда записывала его. Не судите строго, это мое первое видео. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь и ставьте лайки. Всем пока.